Прикинь, клиент отказался от тачки, хотел играть, потом подумал, сказал, что долго ждать. Разница была почти в 6 тысяч долларов, если не больше. 25-го года Subaru. И что? Как вообще с такими клиентами? Он говорит, я лучше поеду куплю тут, типа, он на 7, Каждому свое, на самом деле. на 7 тысяч долларов тут машина дороже. Ну и что? Чем через если наш. человек хочет переплатить, пусть идет переплачивает, а в чем проблема? Мы же никого не принуждаем, не заставляем, что нужно, к примеру, заказывать с Америки. А по факту, если взять там те же самые автомобили с Америки.